Книга «Открытым оком», том 26, вопрос 3786, тема «Смерть». Когда подводят итог своей прожитой жизни верующие и неверующие, то сильна ли разница их опыт жизни? Отвечает Игнатий Тихонович Хлапкин. У неверующего, каким бы он ни был гениальным, всегда взор зашорен, запылен могильным тленом, ибо он дальше, разверстого зева могилы, ничего не может видеть. А надеяться на память народную, к чему звали большевики, это смешно. Никакой памяти не хватит, да и у каждого свои дела. А когда человек верит в вечную жизнь со Христом, тогда он знает, что смерти нет, а есть переход в вечное царство света и любви. И накопленное отдаешь с радостью, и истинно можешь раскаяться. Вы послушайте песнопение над умершим у православных и у иных христиан, и вы больше никогда не будете задавать такой вопрос, чтобы понять, что сравнивать даже не с чем. Евангелие от Иоанна 3:36. «Верующий в Сына имеет жизнь вечную, а неверующий в Сына не увидит жизни, но гнев Божий пребывает на нем». 2 Тимофею 4:8. «А теперь готовится мне венец правды, который даст мне Господь, праведный судья, в день оный, и не только мне, но и всем возлюбившим явление Его». Зашумит ли клеверное поле, заскрипят ли сосны на ветру, я замру, прислушаюсь и вспомню, что и я когда-нибудь умру. Но на крыше возле водостока станет мальчик с голубем тугим и пойму, что умереть жестоко и к себе, и, главное, к другим. Чувства жизни нет без чувства смерти. Мы уйдем не как в песок вода, но живые, те, кто мертвых сменят, не заменят мертвых. Простите, мы уйдем не как в песок вода, но живые, те, кто мертвых сменят, мы уйдем не как в песок вода, но живые, те, что мертвых сменят, не заменят мертвых никогда. Кое-что я в жизни это и понял, значит, я не даром битым был, я забыл, казалось, все, что помню. Но запомнил все, что я забыл. Понял я, что в детстве снег пушистей, зеленее в юности холмы. Понял я, что в жизни столько жизней, сколько раз любили в жизни мы. Понял я, что тайно был причастен к стольким людям сразу всех времен. Понял я, что человек несчастен, потому что счастье ищет он. В счастье есть порой такая тупость, счастье смотрит пусто и легко, горе смотрит горестно потупясь, потому и видит глубоко. Счастье словно взгляд из самолета, горе видит землю без прикрас. В счастье есть предательское что-то, горе человека не предаст. Счастлив был и я неосторожно, слава Богу, счастье не сбылось. Я хотел того, что невозможно, хорошо, что мне не удалось. Я люблю вас, люди-человеки, и стремление к счастью вам прощу. Я теперь счастливым стал навеки, потому что счастья не ищу. Мне бы только клевера сладинку,
на губах застывших уберечь, мне бы только малую слабинку, все-таки совсем не умереть. 1977 год. Евгений Евтушенко.